Футболки це особ, особливий проект. Ми з моєю донькою Віреніко з невісткою, да ми ну от мріяли зробити таку футболку, да і взагалі то мрія, знаєте, яка? Щоб ну, ми маємо деякі міста вигадують легенди, да? а ми маємо свою легенду. і Хочеться, щоб діти наші, онуки наші, читали про цих хлопців в книгах історії про наших хлопців, бо це дійсно жива легенда. І от щоб підтримати її, да? щоб згуртувати житомирян, ми зробили от. такие футболки и 55 сотки в виде зарубицку и да снова уж таки на цей проект. Ну наверное, настаивала задача сделать какой-то новый стиль для украинской армии, больше неформальный. То есть все-таки то, что есть сейчас, это осталось еще со времен Советского Союза, и хотелось что-то сделать совершенно новое. То есть мы попытались как бы сделать э... Неформальный символ, скажем так, 95-й бригада. Не знаю, приживется он или не приживется, но тем не менее мы попробовали. И вот какую-то вещь, которая просто выглядит по-новому. Совершенно не так, как это было до, до этого. Ну, получилось или нет, наверное, покажет время. Но мы старались. Проект был очень интересным, как минимум, потому что это мы делали в первый раз. Вот, столкнулись с многими проблемами нашего украинского. Бизнеса, по причине того, что не могли найти сразу производителя, который бы нам сделал это качественно грамотно и в сроке. В вот. Но слава богу, нашли. Э -э, в итоге там девушка с Киева. Вот. Что мы делали, кроме этого? Ну, в основном мы начали мы начинали с футболок вот, со всякими веселыми принтами, в общем, которые мы изначально просто вложили в сетку как для того, чтобы посмеяться, а потом это выросло в какой-то там. Можно сейчас говорить бренд, вот, и, собственно, обрели популярность через сеть интернет, вот. Ну, в частности, вот на мне вы видите футболку, которую придумал, рисунок придумал Женя зимой этого года, когда началась паника по поводу того, что там, типа, все закончилось, надо срочно все скупать, в общем, вот. Были громадные очереди за солью, спичками и так далее. Вот. Но также у нас там всякие политические принты, скажем, там в отношении войны, не только э, юмористические, а там в поддержку нашей армии, в поддержку, в частности, ВДВ морпехов поддержку киборгов. Эта футболка, то есть так как она была сделана на заказ нами, то мы ее не продаем, мы только ее сейчас представляем о том, что мы ее сделали. Вот она продается, да, в моей шоколада, також у Львовской браме в Житомире. Ну, мы старались сделать какую-то интересную, интересную фамилию, подарочную. Ну, их немного, но тем не менее, вот как бы предложили вот такой вариант. Ну, с